Доброго времени суток! В этом видео я сделаю обзор про эту юбку. Для вас ссылку на товар я разместила в описании под этим видео. Длинная теплая юбка на зиму из плотной шерсти. На юбку пошли очень красивые качественные итальянские ткани. Основная ткань сложный синий цвет 100% шерсть. Плотная и теплая кокетка и нижняя оборка темно-серая тонкая ткань тоже шерсть. Цветная ткань серо-оливковая с контурами цветов. Это вискоза с полиэстером. Серый горошек, хлопок с полиэстером. Отделка черным бархатным кантом. Пояс растяжимый от 65 см до 125 см. Длина 87 см, по подолу почти 3 метра. Подкладка вискоза. Юбка впишется и в бохо-образ. Материалы шерсть с шелком плащевка. Размер 44-58. Точное повторение невозможно. Срок изготовления 7 дней в порядке очереди. На этом все, не забывайте о подписке, лайках. Всем удачи, до новых встреч!